Всем привет! Сегодня речь пойдет о Ладе Весте, а именно про руль. Многие в интернете жалуются на стук руля. Якобы присутствует такой стук при повороте. Не стук, а как щелчки идут, биение руля, всяко разное описывают. Ребята, не нужно сразу там в панику впадать. Это элементарно все. Некоторые там сразу к официалу едут, там в группах скидывают, что там вот появился при повороте руля какой-то щелчки, какой-то стук. Все это полная шляпа. Это не стук. Это получается у нас подрулевые переключатели поворотников. Происходят щелчки просто. Это является нормальным явлением. Так что если вам там говорят, у вас там рулевая рейка, рулевые наконечники полетели, никого не слушайте. Это нормально. И к официалам вы съездите, вам то же самое скажут. Это все нормально. Если рулевая рейка будет стучать действительно, то у вас на кочках будет стук бешеный. Вот слышите? Это подрулевой переключатель. Если вот эти вот руками приподнимаешь, крутишь. В общем, можно разобрать для достоверности, посмотреть, но я этого делать не буду. Так что не паникуйте, это все нормально. Вот, слышите? Никакого критического здесь ничего нету. Это просто подрулевой переключатель. Всем удачи. Так что не волнуйтесь, все будет нормально с вашими автомобилями. Подписывайтесь на мой канал. Что-то новенькое будет, будем снимать. Ставьте лайки. Всем пока.